За работу, подонки! Если урожай короля Айнона не соберете до начала сезона дождей, будете иметь дело со мной. Рыцарь! Рыцарь! Постойте! Рыцарь! Послушайте, я странствую. Возьмите меня с собой. Дороги свободны, пока Айнон не обложил их налогами. Налоги на дороге, король Айнон. Налоги. Это же ваши дороги, и люди должны платить за привилегию и передвигаться по ним. Те, кто не смогут платить, будут отрабатывать. Гениально. Только ты мог предложить такую чудовищную идею. Мне очень понравилось ваше высказывание. С дороги проваливай.